Каждый день каждый из вас может столкнуться с тем, что станет свидетелем того, как на улице кому-то, как не случайному прохожему, станет плохо. Он ну, потеряет сознание, упадет. Э, причин этому может быть огромное количество. Как не растеряться, как оказать ему необходимую помощь? Прежде чем э, начать оказывать помощь пострадавшему, мы должны убедиться в собственной безопасности. В данном случае, уже подходя к месту происшествия, я осматриваю место происшествия на предмет каких-то опасностей и угроз. Человеку без сознания мы должны дать возможность дышать, э, обеспечить ему проходимость дыхательных путей и препятствовать западению языка. Как это сделать? Довольно несложно. Нужно запрокинуть голову назад. Одну руку мы ложим на лоб, вторую под подбородок. И вот таким вот круговым движением э, голову запрокидываем назад. Также нужно открыть рот таким образом и убедиться, нет ли там ничего постороннего. Это может быть слюна, рвотные массы, зубные протезы, снег, грязь либо трава. Проверили, ничего нет. Отлично, человек у нас дышит мы ждем скорую для того, чтобы предотвратить последствия там, возможной рвоты, мы человека можем перевернуть в безопасное положение. Что это такое? Вы усаживаетесь сбоку от пострадавшего, ближнюю к себе руку выкладываете вверх вдоль тела. Дальнюю руку ложите под щеку, вот таким образом придерживаете за локоть. Дальше дальнюю ногу вы сгибаете в колени и вот за вот эти две точки, как используя рычаг, переворачиваете. Все. В таком, в таком, положении человек может оставаться бесконечно долго. Если он начнет рвать, он не захлебнется, рвота будет свободно истекать. Дыхательные пути остаются открытые, человек продолжает дышать. Таким вот нехитрым приемом, возможно, вы спасли человеку жизнь, вы обеспечили проходимость его дыхательным путям, придали ему безопасное положение и теперь можете дождаться приезда скорой помощи.